Город не Екатеринбург. Киваем. Давай. Давайте, давайте, давайте. В нынешнее время город Петербург, один из крупнейших городов в мире. Здесь провели чемпионат мира по футболу 2018 и Экспо 2020. Ученые Петербурге каждый день делают новое открытие. Но я, я сделала самое лучшее. Я изобрел машину времени. Пора ее опробовать. And go and love you. And go and travel. No, I Меня y'all На поле боя из города Лос-Альпоска было много, большое количество людей. Наш город сыграл немалую роль в годы Великой Отечественной войны. Екатеринбурга, богатая история и светлое будущее. Мы любим свой родной город, и вы тоже любите свой. Учите его историю. Это не только полезно, но и интересно.